Так, всех приветствую, друзья, на моем канале. С нами Opel Meriva с двигателем 1.6. Сегодня займемся ходовочкой, экспресс-ремонт такой. Сегодня, кстати, сделал вот такой вот ключик на 32, то есть старый советский ключ плюс головка. Братцы, вот что мы сделали. Ключик был обычный на 27, но мы его расточили аж на 32. Ну, как говорится, используй то, что под рукой, и не ищи себе другое. Ну вот идеально садится. Также была у нас головка на 18, ну обломанная. Спилил ту обломанную часть, ну тут трещины были. И сейчас вот так вот приварю, а только потом уже отпилю лишнее. Также сегодня сделал со стабилизатора, как говорится, такой вот удлинитель. Ну, скажем так, таким образом, мы и открутили тягу, рулевую тягу. Именно оттуда издавался стук. Плюс ко всему, вот эта запчасть даже не выходила 10 тысяч километров, тоже будем ремонтировать. Так, сейчас покажу тягу. Вот она. В чем заключается экспресс-ремонт? Здесь люфт есть. Ну, его так не слышно. Ну, то есть я вам, наверное, не смогу продемонстрировать, но он здесь есть. Вот такой номер, кстати, тяги. Я постараюсь сейчас подстучать вокруг этого шара, вокруг этого шарнира, чтобы оно, скажем так, зажалось. Люфт реально минимальный. Даже если я, скорее всего, ну, сейчас зажму. Ну, наверное, я уже подстучал. Ну, так, на руку чуть-чуточку ощущается. Ну, а так, в принципе, его нет. Ну, а вот этот шарнир, видите, болтается. Сейчас я по кругу обстучу, скажем, зажму этот шар. Специально вот... кстати, вот еще о качестве наших запчастей. Не знаю, сколько тысяч назад менял рулевые наконечники. Видите, уже порвался пыльник. Хорошо, что увидел. Так бы не увидел. Вода попала, хотя я сюда и налаживал побольше смазки. Вот она видно. И вышел бы он быстренько у нас со строя. Поэтому нужно либо поменять пыльник, либо откуда-то взять. Сейчас, короче, обстучим это молотком. Посмотрим, какой оно даст результат. Итак, по поводу рулевой тяги. Уже начало туго. Уже люфта точно нет. Видите, как медленно. Это не я опускаю. Вот, поэтому стала такая жесткая. Тугая, в принципе, сойдет. И как раз развал не надо делать, так как с этим сейчас проблемы из-за коронавируса. Сейчас меняем пыльник и, в принципе, устанавливаем, и развал у нас не сбивается. Заложили еще сюда плюс новенькой смазки, так обильненько, чтобы даже если пыльник не порвался, первое время влага не смогла поступить в сам шарнир. Пыльник вот сейчас будем, в принципе, одевать. Здесь вот колечко металлическое, ну а отсюда мы сняли уже вот такое кольцо. Так, ну одеваем пыльник. Теперь, как же производится затяжка рулевой тяги? То есть вставляем шлицами и вот